Если бы у Коли и Оли спросили в тот день, какой самый короткий месяц в году, они бы, не задумываясь, ответили «медовый». Только через 4 месяца после его начала, когда у Оли наконец впервые возникла потребность в платье, во всяком случае в выходном, они с Колей вышли из своей комнаты в общежитии, держа в руках отрез крепдешина, купленный молодым на свадьбу складчину всеми студентами и преподавателями родного техникума, и направились к дамскому портному Перельмутеру. В тот день Коля точно знал, что его жена – самая красивая женщина в мире, а Оля точно знала, что ее муж – самый благородный и умный мужчина, и они оба совершенно не знали дамского портного Перельмутера, поэтому, не задумываясь, нажали кнопку его дверного замка. Закричал портной, открывая им двери. «Ну, наконец-то!» – закричал этот портной, похожий на композитора Людвига ван Бетховена, каким гениального музыканта рисуют на портретах в тот период его жизни, когда он сильно постарел, немного сошел с ума и сам уже оглох от своей музыки. «Ты видишь, Рима?» – продолжал Перельмутер, обращаясь к кому-то в глубине квартиры. «Между прочим, это клиенты, и они все-таки пришли. А ты мне еще говорила, что после того, как я 4 года назад сшил домашний капот для мадам Лисогорской, ко мне уже никто не придет». «Мы вам по поводу платья», – начал Коля. «Нам сказали...» «Слышишь, Рима?» – перебил его Перельмутер. «Им сказали, что по поводу платья это ко мне». «Ну, слава тебе, Господи! Значит, есть еще на земле нормальные люди. А то я уже думал, что все посходили с ума. Только и слышно. Карден, Диор, Лагерфельд. Кто такой этот Лагерфельд, я вас спрашиваю?» – кипятился портной, наступая на Колю. «Подумаешь, он надевает английскую королеву. Нет, пожалуйста, если вы хотите, чтобы ваша жена в ее юном возрасте выглядела так же, как выглядит сейчас английская королева, можете пойти к Лагерфельду». «Мы не можем пойти к Лагерфельду», – успокоил портного Коля. «Так это ваше большое счастье», – в свою очередь успокоил его портной. «Потому что, в отличие от Лагерфельда, я так и действительно могу сделать из вашей жены королеву. Не какую-нибудь там английскую, а настоящую королеву красоты. Ну а теперь за работу. Но вначале последний вопрос. Вы вообще знаете, что такое платье? Молчите. Можете не отвечать. Сейчас вы мне скажете, это рюшечки, оборочки, выточки, ерунда. Это как раз может быть и Лагерфельд. Платье – это совершенно другое. Платье, молодой человек, это прежде всего кусок материи, созданный для того, чтобы закрыть у женщины все, на чем мы проигрываем, и открыть у нее все, на чем мы выигрываем. Понимаете мою мысль? Допустим, у дамы красивые ноги. Значит, мы шьем ей что-нибудь очень короткое, и таким образом выигрываем на ногах. Или, допустим, у нее некрасивые ноги, но красивый бюст. Тогда мы шьем ей что-то длинное, то есть закрываем ей ноги. Зато открываем бюст, подчеркиваем его и выигрываем уже на бюсте. И так до бесконечности. Ну, в данном случае... Портной внимательно осмотрел Олю. В данном случае, я думаю, мы вообще ничего открывать не будем. А будем наоборот. Шить что-нибудь очень строгое, абсолютно закрытое, от самой шеи и до ступней ног. То есть, как это абсолютно закрытое, опешил Коля. А на чем же мы будем тогда выигрывать? На расцветке? Радостно воскликнул портной. Эти малиновые попугайчики на зеленом фоне, которых вы мне принесли, по-моему, очень симпатичные. И схватив свой портняжный метр, он начал ловко обмерять Олю, что-то записывая в блокнот. «Нет, подождите», — сказал Коля. «Что-то я не совсем понимаю. Вы что же считаете, в данном случае мы вообще ничего не можем открыть? А вот, например, ноги. Чем они вам не нравятся? Они что, по-вашему, слишком тонкие или слишком толстые?» «При чем здесь?» — ответил портной, не отрываясь от работы. «Разве тут в этом дело? Ноги могут быть тонкие, могут быть толстые. В конце концов, у разных женщин бывают разные ноги. И это хорошо. Хуже, когда они разные у одной». «Что?» — опешил Коля. «Может, мы уйдем отсюда, а?» — спросила у него Оля. «Нет, подожди», — остановил ее супруг. «Что это вы такое говорите, уважаемый? Как это разные? Где?» «А вы присмотритесь», — сказал портной. «Неужели вы не видите, что правая нога у вашей очаровательной жены значительно более массивная, чем левая? Она как бы более мускулистая». «Да, действительно», — присмотрелся Коля.
А что это значит, Оля? Почему ты мне об этом не говорила? А что тут было говорить, засмущалась та. Просто в школе я много прыгала в высоту, отстаивала, так сказать, спортивную часть класса, а правая нога у меня толчковая. Ну вот, торжественно скричал портной. А я о чем говорю? Левая нога у нее нормальная, человеческая, а правая? Это ж явно видно, что она у нее толчковая. Нет, этот дефект нужно обязательно закрывать. Ну, допустим, сказал Коля, а бюст? И этот тоже. Что тоже? Почему? Мне наоборот кажется, что на ее бюсте мы можем в данном случае, это, как вы там говорите, сильно выиграть. Так что я совершенно не понимаю, почему бы нам его не открыть. Эх, видите ли, молодой человек, сказал Перельмутр, если бы на моем месте был бы не портной, а, например, скульптор, то на ваш вопрос он бы ответил так. Прежде чем открыть какой-либо бюст, его нужно как минимум установить. Думаю, что в данном случае мы с вами имеем ту же проблему. Да вы не расстраивайтесь. Подумаешь, бюст. Верьте в силу человеческого воображения. Стоит нам правильно задрапировать тканью даже то, что мы имеем сейчас, и воображение мужчины легко дорисует под этой тканью такое, чего мать природа при всем своем могуществе создать не в силах. И это относится не только к бюсту. Взять, например, ее лицо. Мне, между прочим, всегда было очень обидно, что такое изобретение древних восточных модельеров, как паранджа... Так вы что, предлагаете надеть на нее еще и паранджу, испугался Коля? Ну, я этого не говорил. Коля, сказал Оля, давай все-таки уйдем. Да стой же ты, оборвал ее муж. Должен же я в конце концов разобраться. Послушайте, не знаю, как ваше имя, отчество. Ну, с бюстом, допустим, вы меня убедили, да я и сам теперь вижу. А вот что если нам попробовать выиграть, ну, скажем, на бедрах? То есть как? Заинтересовался портной. Вы что, тоже предлагаете их открыть? Ну, зачем? Можно же, как вы там говорите, подчеркнуть, сделать какую-нибудь выточку. Это можно, согласился портной. Только сначала вы мне подчеркнете, где вы видите у нее бедра. А уж потом я на этом месте сделаю выточку. И вообще, молодой человек, перестаньте морочить мне голос своими дурацкими советами. Вы свое дело уже сделали, вы женились, значит, вы и так считаете свою жену самой главной красавицей в мире. Теперь моя задача убедить в этом еще хотя бы нескольких человек. Да и вы, барышня, тоже. Пойдем отсюда, пойдем. Хотите быть красивой, терпите, все. На сегодня работа закончена. Примерка через 4 дня. Через 4 дня портной Перельмутр встретил Колю и Олю прямо на лестнице. Глаза его сверкали. «Поздравляю вас, молодые люди!» – закричал он. «Я не спал 3 ночи, но я знаю, так и понял, на чем в данном случае мы будем выигрывать. Кроме расцветки, естественно. Действительно, на ногах. Да, не на всех. Правая нога у нас действительно толчковая, но левая нормальная, человеческая. Поэтому я предлагаю разрез. На левой стороне, от середины так называемого бедра до самого пола. Понимаете? А теперь представляете картину. Солнечный день. Вы с женой идете по улице. На ней новое платье с разрезом от Перельмутра. И все радуются. Окружающие, потому что они видят роскошную левую ногу вашей супруги. А вы, потому что при этом они не видят ее менее эффектную правую. По-моему, гениально. Наверное, кисло согласился Коля. «Слышишь, Рима?» – закричал портной в глубину квартиры. «И он еще сомневается». Через несколько дней Оля пришла забирать свое платье, но уже без Коли. «А где же ваш достойный супруг?» – спросил Перельмутр. «Мы расстались», – всхлипнула Оля. Оказывается, Коля не ожидал, что у меня такое количество недостатков. «Ах, вот оно что!» – сказал портной, приглашая ее войти. «Ну и прекрасно!» – сказал этот портной, помогая ей застегнуть действительно очень красивое и очень идущее ей платье. «Между прочим, мне этот ваш бывший супруг сразу не понравился. У нас, дамских портных, на этот счет очень наметанный глаз. Подумаешь, недостатки. Вам же сейчас, наверное, нет 18? Так вот, не попрыгайте годик-другой в высоту, и обе ноги у вас станут совершенно одинаковыми, а бедра и бюст при наличии в нашем городе рынка привоз. В общем, поверьте мне, через какое-то время вам еще придется придумывать себе недостатки. Потому что, если говорить откровенно, мы, мужчины, женскими достоинствами только любуемся. А любим мы вас, я даже не знаю за что. Может быть, как раз за недостатки.
У моей Римы, например, их было огромное количество. Наверное, поэтому я и сейчас ее люблю так же, как и в первый день знакомства. Хотя ее уже 10 лет как нет на этом свете. Как это нет? Изумилась Оля. А с кем же вы тогда все время разговариваете? Так с ней, конечно, а с кем же еще? И знаете, это как раз главное, что я хотел вам сказать про вашего бывшего мужа. Если мужчина действительно любит женщину, его с ней не может разлучить даже такая серьезная неприятность, как смерть. Не то, что там какой-нибудь полусумасшедший портной перельмутер. А, Рима, я правильно говорю?